Вечерние посиделки около камина. Такой приятный запах дров. Видимо, это сосновые какие-то дрова. Открыла дверцу от камина, чтобы тепло шло и запах был. Когда закрываешь каминную дверцу, такого ощущения живого огня нету все-таки. Вечерние посиделки. Внизу тут стекло специальное, если какие-то искры будут. Вот, отражается от стекла. Ах, как тепло, как хорошо. Вот таки, как здорово, когда дома есть камин с настоящим огнем. Особенно зимой, это вообще сказочно.